для любителей грибной охоты. Вот смотрите, в лесу, хоть сейчас не так много, но встречаются вот такие вот красавцы. Сейчас я вам покажу. Вот такие, смотрите, чудесные подберезовики. И даже вот такой чудной семейкой. Видите, прям 3 штучки. Как говорится, кучка, а в кучке 3 штучки. Так что в лесу мало, но грибочки есть. Желаю всем хорошей грибной охоты. Осенней охоты.